Вечер добрый. Как меня слышно? Как меня видно? Дайте знать. Надеюсь, все хорошо. Ну, давайте начинать. Если будет что-то не видно или не слышно, то вы мне в чате напишите. Как обычно, вы задаете вопросы, я на них отвечаю в течение часа, задаете в тексте, я отвечаю голосом. Все это доступно потом в записи, можете посмотреть. Вопросы можно задавать мне о менеджменте, это самая интересная тема, по крайней мере для меня. Также можно задавать о карьере, как оказалось, эта тема очень интересна для вас. И, наверное, можно какие-то технические вопросы, хотя на них отвечать труднее и менее интересно, потому что в таком голосовом формате мне трудно объяснять технические какие-то аспекты. Лучше это делать в формате документов, поэтому на эти вопросы отвечать буду коротко. Итак, поехали. Первый вопрос от вас. Спрашивает Алексей, есть ли смысл в текущих реалиях, а именно изобилие ответов плюс AI, развивать профиль на Stack Overflow? Я думаю, что при текущем изобилии ответов и AI профиль на Stack Overflow будет еще более востребован среди программистов, среди потенциальных работодателей, среди тех, кто будет решать, высокой вы квалификации или низкой. Ну и плюс это помогает вам расти как программисту. Умение правильно задавать вопрос и правильно отвечать на вопрос – это, на мой взгляд, один из самых важных софт-скиллов у программиста. Это тот софт-скилл, который зачастую программисты не имеют. И это им очень мешает в работе в команде. Вы посмотрите на начинающих программистов, на новичков, да и на любых программистов, которые вы встречаете. Посмотрите на то качество тикетов, которые они создают, и на то качество комментариев, которые они в этих тикетах пишут. Или во время ревью pull реквестов. Очень часто программисты делают это очень некачественно. И где им тренироваться? А Stack Overflow – это такая площадка, на которой вы сможете очень хорошо оттачивать свои навыки именно формулирования вопроса, форматирования вопроса. Я когда на Stack Overflow смотрю вопросы, которые я сам задавал 10 лет назад, то мне иногда стыдно, и я их редактирую. Я делаю их лучше. Вижу, что так как я спрашивал тогда, я бы сейчас не спрашивал. Значит, как-то мои скиллы выросли. А может быть, через 10 лет я буду точно так же смотреть на вопросы, которые я задаю сегодня. И у меня часто так бывает, что когда я задаю вопрос на Stack Overflow, пока я его задаю, я понимаю, какой на него будет ответ. И не задаю его. Знаете, говорят, что для того, чтобы задать правильный вопрос, нужно знать большую часть ответа. Так вот и на Stack Overflow. Для того, чтобы вы могли качественно задать вопрос, нужно очень неплохо понимать, какие возможные ответы вы увидите. Это целое искусство. Умение задать хороший вопрос. Целый навык. Может быть, это не искусство, но это навык. И тренируйтесь, он вам поможет. И AI здесь вам не помеха. AI, пусть они развивают AI параллельно. Конечно, он будет, и, конечно, он будет более эффективным. В результате он будет вам помогать вопросы формулировать, он будет находить ответы для вас. Все это искусственный интеллект будет делать. Но ваши собственные скиллы, они должны быть. Следующий вопрос Максим задает. В этом году заканчиваю магистратуру, сейчас подрабатываю программистом, но есть предложение стать менеджером. Стоит ли смотреть в эту сторону или все-таки продолжить техническую карьеру? Я думаю, что менеджером в таком раннем возрасте стать трудно, если вы хотите стать действительно менеджером, который управляет чем-то серьезным. Вам просто в ваши 23-25 лет не доверят управление чем-то достойным, какой-то командой, в которой будут более-менее квалифицированные эксперты. Ну, в лучшем случае вам доверят команду, в которой будут студенты. Но управлять командой, в которой будут, допустим, 40-летние программисты, вряд ли это случится. Скорее всего, это не случится.
И здесь именно вопрос эйджизма, здесь именно вопрос дискриминации по возрасту. И он логичный, эта ситуация логична. Трудно представить себе менеджера, который в 25 лет, закончив магистратуру, способен управлять опытными программистами, которым по 15 лет опыта программирования. Ему просто через власть, через уважение не перейдет. Знаете, есть разные источники власти. Власть может быть через авторитет, власть может быть через уважение, власть может быть через экспертизу, власть может быть через деньги. То есть должен быть какой-то источник власти для того, чтобы она имела место. А в вашем случае вас назначат проект-менеджером, но все остальные составляющие власти, которые хорошо бы присутствовали, у вас их не будет. Вас не будут ни уважать, ни ценить вашу экспертизу, за вами не будет стоять какой-то капитал. Если у вас есть богатый папа, который вам даст несколько миллионов долларов на свой стартап, тогда вы можете быть менеджером в этом стартапе. Тогда вас будут уважать и слушаться, потому что за вами стоят деньги, и вы платите зарплату. Но стать менеджером в 25 лет эффективным и начать строить карьеру управленца в таком раннем возрасте, вы просто себе сделаете хуже в своем карьерном росте. Вы лучше лет до 40 или, может быть, до 35 поработайте по техническому пути. Развивайте свою техническую карьеру. Становитесь магистром, потом становитесь аспирантом, потом защищайте кандидатскую, потом программируйте, много программируйте, создавайте свои технологии, свои решения, становитесь экспертом в какой-то узкой области. И только потом, когда вам уже будет за 30 точно, а лучше за 40, вы в этот момент, давайте за 30, я вас не буду пугать, но когда вам будет уже за 30, в этот момент вы уже сможете, имея авторитет хотя бы 10 лет технической экспертизы, вы сможете сделать следующий шаг, и вам тогда будет и доверие, и ресурсы вам дадут, и все у вас получится. А люди, которые перепрыгивают из техника в менеджер, они себе, мне кажется, карьеру ломают. Если, конечно, это не ситуация, в которой у вас просто нет технических талантов, и вы понимаете, что вам программирование неинтересно, вам не получается. Не то, что неинтересно, а у вас не получается. У вас другой склад ума, допустим. Вам не интересны точные науки, вам не интересно нолики, единички складывать, и циклы писать, и алгоритмы. Вас интересует больше такой people management. Когда вы работаете с людьми. Тогда, наверное, переходите в менеджеры. Но я еще раз повторяю, что вы таким образом делаете себе хуже. Потому что вы начинаете с точки, в которой у вас минимум регалий, минимум сильных сторон. Вы менеджер, и рядом с вами менеджер, которому 40 лет. При всех прочих равных вы сильно проигрываете. Вы сильно проигрываете. Вам будут давать проекты, которые второго сорта, а ему будут давать первого сорта. Если у вас все остальные показатели на одном уровне. И этот эйджизм, еще раз повторяю, он обоснован вполне. Так, дальше следующий вопрос. Алексей спрашивает, готовлю ли я презентации в LaTeX или чем-то подобным, и в чем удобство по сравнению с офисными программами, типа, наверное, PowerPoint. Действительно, Алексей, спасибо за вопрос, действительно хороший вопрос. Я, когда начинал лекции читать в университете Иннополис, а потом продолжил в высшей школе экономики, я столкнулся с проблемой подготовки большого количества слайдов, большого количества этих презентаций. И начал я с PowerPoint. И уже на второй лекции я понял, что PowerPoint не позволяет мне управлять всеми моими слайдами, всех 20 лекций, например, в каком-то едином формате. Мне приходится в каждую лекцию открывать отдельно файл и там редактировать контент, расставлять контент, обеспечивать одинаковый лейаут всех элементов, обеспечивать одинаковую стилистику, одинаковое форматирование. И это все стало занимать времени больше, чем сама подготовка к лекциям. И мне это стало тормозить мою работу. И я в итоге сделал под себя в LaTeX шаблон, под себя сделал форматирование, потратил на это довольно много времени, я вам скажу, это был 2021 год, я, не знаю, наверное,
5 выходных на это потратил, на то, чтобы в LaTeX создать систему, которая бы мне удобно позволяла только контентом заниматься. А все остальное, весь остальное форматирование, весь layout был бы автоматически. Но сейчас, вот когда я делаю лекции, вот последние, посмотрите мои про курс SQM или курс OSBP, там, где Open Source Best Practices, там я делаю минимум текста, пишу, а все остальное делается автоматическим рендерингом и очень удобно. Я трачу вообще минимум времени на форматирование. LaTeX очень мощная система, я ее рекомендую всем изучить обязательно. Если вы программист, вы должны LaTeX владеть. Он, на мой взгляд, это вообще, наверное, я считаю, что это самое главное достижение цивилизации в области компьютер-сайенс. Не изобретение интернета, не изобретение ChatGPT, не изобретение блокчейна, а именно изобретение LaTeX. Теха, а потом LaTeX. Потому что именно благодаря этому формату мы получили научные работы в таком объеме большом и в таком более-менее едином форматировании. Сейчас любой ученый, более-менее уровня, он, конечно, не в Word делает свои презентации, а в LaTeX. И благодаря этому LaTeX мы имеем такой огромный объем опубликованных научных работ. Все это держится на одном единственном формате, который был придуман Дональдом Кнутом, а потом развивался сообществом. И я с ним познакомился очень давно. Я еще студентом был, и, наверное, на курсе 2 я встретился с техом. Тогда LaTeX был, как добавление к теху. Я помню, что я тогда еще просто на техе программировал. Писал свою статью, одни из первых статей, работ я писал на чистом техе. Это было тоже прикольно, но LaTeX все-таки это более мощная, конечно, система. Сейчас чистый тех никто не использует. Все работают с LaTeX. Так что, Алексей, спасибо за вопрос. Вы можете все мои презентации, все слайды найти в open source, они в открытом виде, в GitHub. Пользуйтесь, форматируйте свои презентации также. Я это все отдаю вам в свободный доступ. Следующий вопрос. Артем спрашивает. Здесь он не спрашивает, просто говорит спасибо за видео и работы. Артем, и вам спасибо, что смотрите. Следующий вопрос. Недавно устроился джуном в одну крупную компанию, пока на испытательном сроке. Можете дать несколько советов, как закрепиться, чтобы не уволили? Если вы прямо джун... вообще, в целом, для того, чтобы в большой крупной компании себя чувствовать комфортно, сейчас вам скажу вещи, которые мне не хотелось бы, не что говорить, но мне не хотелось бы, чтобы так был мир устроен. Но мир так устроен. И устроен он следующим образом, в больших особенно компаниях. Мало кого интересует ваш технический результат, мало кого интересует ваш уровень компетенций технических. Мало кого интересует ваш вклад в общий бизнес. Мало кого интересует, как много вы проблем решили. Безусловно, это интересно, если вы действительно решите какие-то серьезные проблемы, если действительно внесете какой-то серьезный вклад в бизнес компании. Но вы джуниор-программер, поэтому вряд ли вы это сделаете на первых годах своей карьеры. Большинство участников крупных бизнесов интересует ваша полезность тому, кто стоит над вами, то есть вашему боссу. Если вы полезны, если вы ему помогаете строить его карьеру, то он будет помогать вам строить вашу. Вы должны работать на своего босса, не на компанию, не на бизнес-цели, не на бизнес-задачи, не на технические челленджи, которые вам определяют, а конкретно на то, чтобы карьера вашего текущего начальника шла вверх. Вот нужно понять вам, что ему нужно в его карьере, благодаря чему он получит повышение. Это, безусловно, в том числе будет, если вы совершите какой-то технологический прорыв. Но шансы невелики, что вы, как джуниор-программист, какой-то совершите прорыв. Да даже если не джуниор-программист, даже если вы синьор-программист, все равно шансов на технический прорыв у вас немного. Давайте будем откровенны. А значит, что-то еще есть, что вы можете дать своему начальнику, чтобы помогло в его карьерном росте. Вопрос что? Вот разберитесь, за что его будут повышать.
За какие заслуги? Может быть, его будут повышать за то, что он увеличит размер коллектива. Вот его поставили в команду, в которой 20 человек, а ему нужно за год сделать 40 человек. Вот и займитесь рекрутментом. Вместо программирования идите на LinkedIn, размещайте там вакансии, общайтесь со своими друзьями, привлекайте их внутрь команды. Не нужно программировать ничего. Не это важно. Важно увеличить размер команды, потому что за это дадут повышение вашему начальнику. Вот и работайте на это. Но, повторюсь, я это все говорю без большого вдохновения. Мне это не нравится, но так это устроено. Конечно, мне бы хотелось вам посоветовать всем. Занимайтесь созданием технических инноваций. Делайте прорыв технологический. Но, как я уже сказал, шансы невелики. Куда более высокие шансы вы получите, если просто поможете своему боссу нанять еще 10 человек. Станете рекрутером на этот год. И вы увидите, как ваша карьера, как она будет гарантированно успешной. Или, допустим, вашему начальнику нужно занять место своего коллеги. Вот есть, например, 2 человека, один ваш начальник, а другой его конкурент. Ну, они peers, то есть они на одном уровне находятся. И кто-то из них пойдет вверх, кто-то из них займет место выше. Вот и воюйте с этим конкурентом. Ищите на него компромат, собирайте на него вредную информацию, общайтесь с сотрудниками, которые в том отделе находятся. Спрашивайте их, что они думают о своем начальнике, собирайте негативную информацию, приносите это все своему начальнику, устраивайте какие-то подлоги, подставы и так далее. И вы таким образом поможете своему начальнику, он займет место выше, а вас поднимет вверх, потому что кто ему помогал это сделать? Конечно же, он это будет помнить. А то, что при этом вы ни одной строчки кода не написали за год, ну, кому это интересно? Это уже вторично. Он вас прикроет, он расскажет дальше где-то, где нужно будет, он скажет, что вы очень ценный сотрудник, хоть вы и не пишете ни одной строчки кода, но не строчками же кода измеряется качество программиста. Ну, кто сейчас меряет строчками кода? Это смешно. Мы сейчас меряем другим, мы меряем вкладом в бизнес, мы меряем ценностью, которую программист принес. А это и есть то, о чем я вам сейчас рассказал. Это и есть та самая ценность. Помочь боссу сделать еще один шаг вверх по карьерной лестнице. Такая вот логика иерархического движения. Следующий вопрос. Артем спрашивает. Я работаю AI-тренером в Яндекс.GPT. Это что такое? Работа новая, интересная, состоит из анализа и оценки ответов сетки. Ясно, что за этим будущее. Как вы считаете, как лучше развиваться в этой области? Действительно, Артем, работа новая и интересная. Я даже не слышал, что так бывает. Такой вот анализ и оценка ответов сетки. Ну, как лучше в этом развиваться? Вам нужно что-то, если вы хотите развиваться технически, то вам нужно пытаться сделать свой вклад, внести свой вклад в развитие цивилизации, по-большому. Не в развитие даже конкретно Яндекс.GPT, хотя это важно развивать тот продукт, в котором вы работаете. Но думайте шире. Предполагайте, что вы можете что-то улучшить вообще в мире. И попытайтесь это улучшение как-то оформить и его сделать. Вот я думаю, это в любой области такое развитие было бы, мне кажется, наиболее... правильно было бы сформулировать совет по развитию именно так. Ищите, я, по-моему, говорил это на каких-то стримах раньше, что нужно найти pain point, нужно найти точку болевую, то есть найти проблему, найти, что у кого болит. И если вы работаете с, например, Яндекс.GPT, то вы наверняка видите проблемы, вы наверняка видите трудности, которые есть и в вашей работе, и в работе самого сервиса, и в работе людей, которые вас окружают. Попытайтесь сформулировать для себя эту проблематику, эту точку болевую. Не смотрите на нее как на данность, что ли, как на то, что как на дождь и снег, которые идут. Мы не пытаемся исправить ситуацию с дождем и снегом. Идет снег и идет дождь и идет. Мы просто одеваемся теплее и все. Но это взгляд обывателя, это взгляд человека, который не способен
исправить ситуацию с погодой. Он не способен остановить дождь. И мы привыкли к этому. Мы все-таки не на Олимпе, мы не боги, мы не можем исправить. А попытайтесь стать тем, кто может исправить. Подумайте, а что я могу сделать, чтобы этот дождь остановить? И вообще, сначала давайте сформулируем проблему. Проблема. Люди идут в парк гулять, а над ними идет дождь. Льется вода с неба. Это же проблема. Но многие люди не задумываются. Многие люди не считают это проблемой. Многие люди видят, что это некая данность, эта ситуация такова. И давайте просто приспосабливаться. И вот это вот приспособленчество к сложным ситуациям, оно и блокирует инновационность, я так думаю. А вы, наблюдая за тем, что вам что-то не нравится, каждый раз задавайте себе вопрос, а как бы эта проблема могла бы быть сформулирована? Вот попытайтесь дать ей формулировку. Дождь идет, когда люди идут по парку. И это плохо. Это нам мешает жить. Простейшее решение, давайте зонтики продавать. А давайте искать какое-то более сложное решение. Так и в случае вашего чат-GPT. Надеюсь, я вам помог своим ответом. Дальше вы продолжаете вопрос. Идти ли по пути менеджера-управленца или погружаться в программирование? Так как программирование, с перспективой на будущие годы, так как программирование может измениться. Я про менеджера уже все сказал. Я считаю, что в менеджеры вы всегда успеете переквалифицироваться. Менеджер это в текущих реалиях, это такая работа для людей на пенсии. Вот когда вы будете готовы выходить на профессиональную пенсию, вот тогда переходите в менеджеры. Когда вы уже чувствуете, что вы не способны дальше код писать, что вы не способны решать технические проблемы так быстро, как их решают молодые люди. Когда вы чувствуете, что вам лень, вас отвлекает семья, вас отвлекают какие-то хобби, другие увлечения, вас уже работа не увлекает так сильно. В этот момент вам должно быть уже, в моем понимании, за 30, а то и за 40. И в этот момент вы будете желанны для любой компании в роли менеджера, потому что на вас можно положиться, вы социально устойчивы, у вас семья, 2 детей, ипотека, несколько кредитов, и вы никуда не сбежите, вы не будете стрессовать, вы не будете плакать на работе, на вас можно и накричать, вы привыкли к этому, вы уже знаете, как это происходит, и вы можете накричать, и вас побаиваться будут более молодые люди. То есть вы для менеджера идеальная персона, если вы еще до этого 20 лет вкалывали программистом. То есть вы hands-on такой эксперт, который много сам кодил и понимает, о чем идет речь. Вы будете идеальным менеджером. Вот тогда им и становитесь. А в 20 лет вы не идеальный менеджер, и в 25 тоже. Вы выскочка, самозванец, который думает, что он хочет, так сказать, выйти на пенсию раньше всех. Потому что менеджерская позиция – это пенсия. Вам оплачивают, вам хорошо платят, а работать вам толком не нужно. Что делают менеджеры, программистские менеджеры? Они же не кодят ничего. Они ходят на митинги, они надувают щеки. Мы же это уже обсуждали много раз. Это люди, которые очень расслабленно себя чувствуют и мало какую пользу приносят в практическом плане. И, конечно, это завидная позиция. Конечно, это место, куда хочет попасть каждый. А когда вам 25, и вы в это место рветесь, то на вас будут смотреть подозрительно, как минимум. А как максимум просто завидовать и пытаться вас скинуть. А если вам 50, и вы уже, то никаких проблем. Все понимают, что да, этот человек заслужил вот сидеть на этих митингах, умничать и при этом не знать толком, как запустить дебаггер или как запустить... как файл скачать в интернете. Он это забыл, он не помнит, и когда у него спрашивают, знает ли он говорит, это слишком низкий уровень для меня, знаете, как менеджеры часто отвечают. Когда у него спрашиваешь, ты-то сам код читать умеешь, ты хоть понимаешь, ты хоть одну команду гита знаешь, или ты, хоть что-нибудь такое ты знаешь, то он отвечает обычно, что я более высокого уровня специалист. Это все вы низкий уровень мне сейчас обсуждаете, а я человек уровня повыше. Но если ему полтинник, то мы с этим соглашаемся. А если ему 25, то мы его будем осуждать. Дальше вопрос. Дмитрий задает. Какую бы я книгу посоветовал
какой бы посоветовал топ книг для разработчика? У меня на блоге есть список книг, которые я советую. Зайдите на мой блог, напишите там books в поисковой строке, и там будет список книжек, которые я советую прочитать для любого разработчика. Следующий вопрос. Что бы я изменил в обучении программированию, если бы начинал сначала? То есть своего программирования, да? Как бы я иначе учился, если бы я начинал сначала? Ну, это вопрос очень хороший, спасибо. Я думаю, что я бы куда больше внимания бы уделял фундаментальному обучению. То есть обучению фундаментальным наукам, математике, потом всяким там, булевой алгебре, потом каким-нибудь там теории множеств, потом какой-нибудь теории типов, потом каким-нибудь реляционной алгебре для реляционных баз данных. То есть я это все не учил. Я это все имел в университете, но мне это было неинтересно, потому что я был таким, хакером. Я программировать умел уже в институте, и мне было неинтересно ходить на лекции и слушать о какой-то булевой алгебре, хотя я это все практически использую. Там мне рассказывали какие-то операции с этими булевыми выражениями, которые слишком такие сложные, длинные, на доске были написаны. Я не понимал практического смысла этого. Зачем мне это учить, если я понимаю, что такое AND, OR, XOR, у меня все это работает. Я вот сейчас набрал, запустил, и у меня все заработало. Зачем они мне рассказывают что-то сложное? В общем, я не видел связь между теорией, которую мне рассказывают, и практическими результатами в моей жизни. А сейчас я ее вижу. Но в те времена, когда я учился, не было толком, по крайней мере в СССР, не было полезности в компьютерной науке. Если ты профессор компьютерных наук, то ты получал $100 в месяц. А если ты программист, который не знает толком булевую алгебру, но понимает, как заксорить два числа, то ты получаешь $500 в месяц или $1000 в месяц. Ну вот и какой смысл быть профессором? Сейчас ситуация поменялась. Сейчас наоборот. Сейчас, если ты хорошо знаешь теорию, если у тебя есть, если ты ученый, причем известный ученый, то ты куда более успешен и финансово в том числе, чем просто кодеры, которые все, что знают, это как на Flutter приложение собрать. Вот тогда было наоборот. И вот я, если бы вернулся в начало своей карьеры, я бы, конечно, себе тогдашнему попытался бы объяснить, что, ты знаешь, потерпи лет 10, ситуация изменится, а ты за эти 10 лет напишешь несколько диссертаций и напишешь несколько сотен работ научных. И когда изменится ситуация, когда мир станет другим в этих странах, в этой стране, то ты будешь уже... А я этого тогда не понимал. И многие молодые люди сейчас этого тоже не понимают. Вот в чем проблема. Я буквально на днях разговаривал с одним программистом. Он пришел ко мне просто за советом, вот как вы спрашиваете, только он очно мы с ним встретились. А он бакалавр, он заканчивает там 3-й курс бакалавриата, то есть ему сколько лет? 19, наверное. Я у него спрашиваю, какой дальше путь вы видите. Он говорит, я бакалавриат закончу и пойду работать программистом. А я говорю, а магистратура, а аспирантура? Мне это не интересно. Зачем это нужно? Я не понимаю, зачем. То есть он хочет сделать из себя вот этого кодера. Я ему говорю, смотрите, вот вы закончите бакалавриат, и ваша цена на рынке 200 тысяч рублей в месяц. Красная, может быть 250. Вы пойдете куда-то на эти 250. И дальше вы будете долго, мучительно тянуться к цифре 500 тысяч в месяц. Лет 7, наверное. Пока вам станет наконец-то 27 лет, ближе к 30. И вот вы к 30 годам, то есть примерно через 10 даже лет, а не через 7, через 10 лет вы станете стоить 500 тысяч. Вам наконец-то их дадут, потому что вы просто высидели. Вы просто долго-долго будете кодить, и в итоге вам за выслугу лет где-то там наберут эту зарплату. То ли в одной компании вам будут повышать на 10-20% каждый год, то ли вы будете прыгать из компании в компанию, пытаться умножиться на 2 или на 1,5, но большого такого умножения не будет происходить, потому что вы по-прежнему просто бакалавр, закончивший бакалавриат и научившийся кодить. И даже если вы очень эффективный кодер, то в вашем резюме написано «бакалавр-кодер». Вот все, что о вас сказано.
Даже если вы, может быть, наберете себе какой-то опыт в open source, все равно у вас... А представьте себе другую ситуацию, я ему говорю. Вы закончите этот бакалавриат, потом пойдете в магистратуру, потом пойдете в аспирантуру, потом защитите диссертацию. И вы к своим 26 годам, когда у вас будет, 27, может быть, когда вы весь этот путь пройдете, вы тут же после завершения, когда вы уже кандидат наук со статьями, и при этом вы еще и кодили все это время, подрабатывая где-то параллельно, вы сразу переходите на 500 тысяч. То есть вам не нужно будет эту цифру вымучивать так долго просто опытом и выпрашивать ее у рынка. Вы просто станете столько стоить, и компании уже будут за вас бороться. Не вы будете пытаться найти хорошее место, а компании начнут вам предлагать. Если вы, конечно, искренне и честно будете заниматься этой магистратурой и отдаваться этому процессу, и аспирантурой, и отдаваться этому процессу, и писать научные статьи, и защищать диссертацию по-честному, не покупать ее, а искренне делать какие-то исследования, то за вас будет борьба, и вы эти 500 получите как само собой разумеющееся. А иначе вы, бросив это построение своей карьеры после бакалавриата, вы становитесь ремесленником, просто вот вы обрекаете себя на долгий и мучительный путь. Лучше потратьте это время на построение себя в начале пути, пока вы молодой. Подождите эти 7 лет магистратура, или сколько нужно лет подождать, подождите, постройте, а потом в итоге вы увидите, как рынок вам просто отплатит за это, за ваши инвестиции. Но пока вы молодой, инвестировать удобно. Когда вам будет 40, вы уже никуда не хотите инвестировать, вы уже движетесь по инерции. Так, следующий вопрос. Андрей спрашивает. Недавно получил степень доктора, PhD. Диссер писал по применению CFD и оптимизации в машиностроении. Не знаю, продолжать ли в научных реалиях СНГ, идти на стажировку в IT-компанию. Я не знаю, что такое CFD, но здорово, если вы получили степень. Андрей, поздравляю. Продолжать ли в научных реалиях СНГ. Вы знаете, в России, в СНГ, в какой стране находитесь, я не знаю, но действительно с наукой не супер ситуация. Мы все-таки это не Калифорния, и это не Лондон. Вам не так легко найти позицию, будучи просто PhD, найти место, где будет и интересно, и хотя это, может быть, противоречит тому, что я сказал только что до этого, что, мол, это будет несложно, но вы хотите продолжать научную карьеру, вы хотите дальше продолжать, вы же не хотите превратиться в кодера. То, что я до этого рассказывал, это история про человека, который хочет техником быть, он себя накачивает свой профайл вот этим всем обучением, получает много регалий научных в том числе, и потом становится почетным кодером. Кодером, который решает интересные задачи. Если вы хотите продолжать научную карьеру и становиться в итоге руководителем научной лаборатории или членом какой-то интересной научной лаборатории, то в СНГ с этим пока не так хорошо, насколько мне известно. Есть некоторое количество таких research-подразделений в больших компаниях. Есть какие-то вузы, центральный, в которых есть кафедры, оплачиваемые большими компаниями. Пытаться нужно найти место где-то там. Это будет не супер легко, но, опять же, предлагаю потерпеть. Предлагаю не гнаться сейчас за конкретными суммами дохода, а все-таки продолжать инвестировать свои усилия в свою карьеру, в свой профайл, в свое CV. То есть становитесь ученым с мировым именем. Сейчас вы просто ученый. Вот вы получили степень доктора. Но, наверное, вас пока не цитируют сотнями или тысячами раз ваши работы. А сделайте так, чтобы цитировали. И когда это случится, вы уже не будете задавать вопрос, куда вам пойти, где вам искать, где вам продолжать и вообще кому вы нужны. Вы будете нужны. Вас увидит рынок, и будете вы востребованы. Просто сначала сделайте что-то такое, что было бы ценно для рынка, чтобы ваш научный вклад оказался весомым, достаточно весомым для того, чтобы о нем говорить. Следующий вопрос. Игорь спрашивает, как тебе Clojure? Это он у меня спрашивает. Что я думаю про перспективы языка? Я его сейчас изучаю, мне нравится.
но плохо, что кроме как для души его использовать особо негде. Я знаю, что Роберт Мартин очень нравится, он любит Clojure и постоянно пишет о том, что он на нем программирует, он его показывает в Твиттере, я его читаю иногда, и он Clojure — это его любимый язык. Я пробовал когда-то писать на Clojure, это было точно 10 лет назад, тоже так вот для души, потратил на его изучение несколько месяцев. Ну, в итоге я как-то не впечатлился, мне показался он синтаксически сложным и таким заковыристым очень, и слишком много нужно запоминать синтаксических конструкций, которые зачастую мало очевидны. И я бы, если вас интересует функциональное программирование, попробовал бы лучше Haskell или, может быть, какой-нибудь OCaml или какие-то, или, может быть, вообще Lisp или его разновидности. Мне кажется, это более чистое функциональное программирование, чем вот Clojure, который пытается поженить Java с одной стороны, а с другой стороны функциональщину. Я думаю, это непросто. Так, Андрей, я вам уже рассказал про диссертацию, поэтому идем дальше. Так, следующий вопрос. Вы смотрели новый фильм Вима Вендерса «Идеальные дни»? И если смотрели, как вам? Я начинал смотреть. Это о этом уборщике туалетов, насколько я помню, который 2,5 часа или 2 часа убирает общественные туалеты, и при этом он еще, по-моему, немой, да, он не разговаривает, и при этом нам показывают, нам этот Вим Вендерс, 80-летний, показывает, как человек, убирающий туалеты, получает от этого удовольствие. Фильм, с одной стороны, романтичный, как мне кажется, а с другой стороны, я опять за теорию заговоров. Я думаю, что это какой-то... поскольку он на Каннском фестивале получил там приз за лучшую, по-моему, мужскую роль в прошлом году, они дают призы за фильмы, которые определяют философию будущего нашей планеты. И, видимо, философия такая, что, ребята, не нужно вам стремиться куда-то. Получайте удовольствие от уборки туалетов. Вы рано или поздно все будете убирать туалеты. Это мы, вот мы с вами. Вы, я, вот те, кто слушает наш подкаст. А будет другая каста людей, и она будет туалеты не убирать. Она даже ходить в общественные туалеты не будет. Так вот, ребята, давайте успокоимся и давайте научимся получать удовольствие от уборки общественных туалетов. От любой задачи, которую нам, трудящемуся классу, пролетариату, навеки обреченному быть пролетариатом, выделили. Вот это наша судьба. И с этой судьбой нужно смириться. И не нужно восставать, не нужно поднимать восстание, не нужно революции делать. Видите, фильм уже не про революцию. Он не про то, что угнетенный трудящийся класс берет в руки оружие и пытается восстановить справедливость. Нет, это о трудящемся классе, который согласен со своей позицией. И вот вам Каннский фестиваль. Фильм, на мой взгляд, художественно нулевой. Я смотрел его, и я не понимал, там, мне кажется, он снял... я не специалист по съемке фильмов, небольшой специалист, но мне кажется, операторская работа простейшая, игра актеров простейшая, художественная часть простейшая. Они снимали просто на улицах, они снимали просто без какой-либо подготовки. Кадры короткие, сцены короткие, нарезка очень несложная. То есть инвестиций в художественную составляющую этого фильма было сделано немного. Какая там игра актера, я толком тоже не понял. Вот так. Я увидел в этом политику. Я увидел в этом фильме, как в любом фильме из Каннского фестиваля, Оскар мы вообще не берем. Оскар это просто, уже, мне кажется, его даже рассматривать не стоит, как это уже несерьезно говорить об Оскарах вообще. Но Каннский фестиваль еще по-прежнему является каким-то ориентиром. И я думаю, что все, что они там выставляют вперед, мы туда послали наши 2 последних фильма, кстати, на Каннский фестиваль, посмотрим. Нас наверняка не примут, конечно, но мы послали. Это операция бесплатная для короткометражных фильмов, можно было до 1 марта отослать, мы отослали. Там заполняется форма, отправляется видеофайл, описывается, кто снимал, когда снимал, какие актеры играли, и ждем результата. Они должны где-то в мае огласить
результат. Ну, понятно, что мы не попадем в этот фестиваль, но надо понимать, что этот фестиваль, он является, безусловно, таким флюгером, а даже, может быть, не флюгером. Флюгер, он, куда ветер дует, туда он поворачивается. А это не флюгер, это именно ветер. Они именно дуют из этого фестиваля. Они нам говорят, как мы должны жить, что мы должны чувствовать. И этот фильм, это... Хорошо, что вы спросили, потому что я думал, что я никому не буду об этом уже говорить. Я так обсудил со знакомыми этот фильм, но вам повторил еще раз теперь уже публично. У меня такое было ощущение именно, что это политика, как я вам рассказал. Следующий вопрос. Что вы думаете о собеседованиях, на которых задают вопросы по типу «что выведется на консоль?» И там пытаются жонглировать объектами, процессами, боксинг, анбоксинг. Считаете ли вы интервьюера слабым в этом случае? Ну да, мне такие интервью не нравятся. Я бы сам тоже... я бы сам, если бы меня спрашивали о таком, я бы, наверное, чувствовал себя некомфортно, потому что... это нужно иметь определенный склад ума для того, чтобы так быстро уметь сообразить, как именно это скомпилируется, как запустится. Я, например, в себе этот подход уничтожаю специально. Я когда-то тоже был таким хакером, который, вот, видя строчку, видя программу, понимал быстро, к какому результату приведет ее выполнение. Но это менталитет хакера. Дизайнер, архитектор, программист более высокого уровня, более грамотный, он специально не делает так, чтобы ему это было легко понятно. Он пишет юнит-тесты. Он не доверяет своей этой интуиции. Он ее специально убирает из себя, как вот я стараюсь в себе это дело гасить. Я не доверяю тому, что я вижу. Я не хочу этот код запускать у себя в голове. Я хочу иметь к нему юнит-тест. И если только я встречаю код, который мне нужно в голове запускать, это значит, к нему нет юнит-теста. Я просто пишу юнит-тест и не пытаюсь даже думать о том, как этот код сработает. Я просто сравниваю результат в юнит-тесте и успокаиваюсь. То есть это как навык в голове держать много цифр, много дат. У меня для этого блокнот есть. Я знаю по себе, что я не запоминаю даты, цифры, я сразу их записываю. И даже не стараюсь себя обвинять в том, что я что-то не запомнил. Я записал и забыл. Тут же забыл. Так и здесь. Я посмотрел на код, я тут же напишу юнит-тест. Как только у меня хоть какие-то сомнения относительно того, как он работает. И если вам на интервью спрашивают, что выведется в консоль, да черт его знает. Ну, сейчас тест напишем, запустим. А что должно вывестись? Должен такой результат получиться. Ну, давайте сделаем тест и сравним. Я вообще в целом за интервью короткие. Я особенно с людьми, которые senior developer. Ну, мы про это уже говорили много раз. Я за то, чтобы интервью проходило коротко. Человек должен просто предоставить то, что у него есть. И чем больше лет у него в копилке, чем более он длинную преподносит мне карьеру свою как разработчика, тем больше у него должно быть достижений. А достижение – это что-то такое, что можно проверить. Это то, что проверил кто-то уже. Кому-то он уже сдал экзамен в той или иной форме. Кто-то у него уже принял этот open source проект и 500 раз его использовал, и 500 звездочек ему поставили. Где-то он сдал экзамен какой-то фирме Oracle, которая дала ему сертификат. Где-то он сделал какой-то веб-сервис, которым пользуется уже несколько тысяч человек. И вот он в онлайне. У него должны быть такие внедрения, достижения. Самостоятельные, где видна его личный вклад. Какой-то патент он уже написал, и вот он зарегистрирован, вот он в онлайне. И тогда все интервью будет просто занимать 2 минуты, он будет перечислять мне, что у него есть, и я ему скажу в конце: окей, мы тебе готовы давать вот такие деньги. А он скажет: нет, я хочу в 2 раза больше. А я ему скажу: нет, давай в 1,5. Он скажет: да, хорошо, все, интервью закончено. А когда приходят люди, я спрашиваю, чем вы можете, я это уже рассказывал, чем вы можете похвастаться или чем вы гордитесь, а его этот вопрос ставит в тупик, он не знает, чем он гордится. Он просто пришел кодить за деньги, ничем я не горжусь. Ваши деньги, у вас товар, у нас купец. И он не понимает, что я от него хочу, чем я горжусь. Но иногда мне какое-то недавно интервью было, и мне один
кандидат сказал, ну я написал программу, он что-то такое говорил, и мы ее внедрили. Ну вот я писал какой-то продукт, и мы его внедрили. Ну это как у спортсмена спросить, ты чем гордишься? А он скажет, ну я ел кашу целый год. Каждый день я ел кашу. Вот такой вот я штангист. А в соревнованиях участвовал? Да нет. А сколько ты поднимаешь, какой вес? Да я не знаю. Я кашу ел. Вот я занимался спортом. Ел кашу, ходил на тренировки. Все. Какие у меня достижения? Вот это мое достижение. Еще у меня шорты есть спортивные, и футболка. Даже 2. И сумка спортивная. Вот все. Не понимаю ваш вопрос. Какие достижения? Вот так же и программист выглядит для меня, которому 40 лет, и он пришел, и он говорит, я внедрял систему. Ну, конечно, ты внедрял. А что бы ты еще делал? Ты же программист, все программисты внедряли. Но чем ты отличаешься от остальных? Не знаю, ничем не отличается он. Ну, раз ничем, тогда, по крайней мере, мне такие товарищи мало интересны. Есть наверняка компании, которым эти люди подойдут. Наверняка. Но вы же меня слушаете, вы пришли на мой подкаст. Я вас призываю быть не такими. Я вас призываю все-таки быть спортсменами с достижениями. Попытайтесь сделать какие-то достижения, попытайтесь сделать то, чего другие не могут. Если у вас нет идей, кстати, еще раз прорекламирую, если у вас нет идей, какими open source проектами заниматься, напишите мне. Я целый список составил после одного из прошлых подкастов. У меня есть длинный список open source идей. Несколько из них уже подхватили, кстати, ребята, которые слушали меня, написали мне, я им дал список, они несколько идей оттуда взяли, реализовали их, и они сейчас уже работают. Вот прошло буквально недели 4. Если у кого-то еще не хватает мысли, не хватает идей, что именно сделать, я вам дам список и займитесь. И вот у вас появятся те самые достижения, которые вы сможете показать своему работодателю. Так, следующий вопрос. Вопрос, некий Анатолий спрашивает. Вопрос, Егор, иностранный агент. Как относишься к этому? Ну, я не иностранный агент. Я не понял вопрос. Как я отношусь к иностранным агентам или как я отношусь, если меня назовут иностранным агентом? Ну, иностранный агент это тот же, который получает деньги из другого государства и внутри России занимается рекламой каких-то политических идей. Я деньги не получаю ниоткуда. И рекламой идей, наверное, можно сказать, что я какие-то политические идеи рекламирую, но они у меня скорее такие правительственные, чем антиправительственные. Хотя я не во всем согласен, конечно, с правительством, но в целом я как-то больше за, чем против. Вот так. Поэтому. А как я вообще к иностранным агентам отношусь? Я думаю, что это такой статус, который, это же не враг народа, это не, их же никто, этих иностранных агентов не знаю, в тюрьму не сажает. Просто им такой статус дается, и они должны об этом статусе сообщать. Такая как черная метка, что ли. Я думаю, что многим из них или подавляющее большинству этих иностранных агентов дают все-таки заслуженно эти статусы и показывающих не что они плохие люди или не что они враги человечества, а что у них есть источник финансирования из-за границы. Есть и есть. Вот платят там этому Дудю, например, да, если он, по-моему, уже иностранный агент. Платят ему из-за границы, он снимает ролики про российский бомонд, берет интервью у известных людей. И хорошо, вот он иностранный агент. Мы знаем, что этот контент делается за деньги иностранных организаций. Хорошо, кому-то это все равно, кто-то смотрит, кто-то просто знает, что финансирование идет оттуда. В общем, я спокойно к этому отношусь. Дальше вопрос Марат задает. Можете подсказать, насколько часто используют Spring Security? В интернете почему-то мало проектов и отсутствуют книги на русском. Я про Spring очень мало знаю. Я вообще вам не рекомендую использовать Spring Framework, потому что, как мне кажется, он травмирует программиста, Java-программиста, и превращает его в кодера, превращает его из объектно-ориентированного программиста делает процедурного программиста, и даже не программиста, а конструктора интерфейсов, конструктора веб-приложений. Будучи таким конструктором, вы однозначно свою карьеру не
развиваете. Вы однозначно не становитесь более дорогим специалистом. Вы наоборот, ваша карьера замирает. Вы все равно, что на Flutter будете делать мобильные приложения. Также вы на Spring будете делать веб-приложения. Это удобно, это работает, вам за это будут платить деньги, зарплата будет более-менее сносная, но перспектив никаких. Вы не станете ничем интересным в итоге. Ваше резюме просто замирает в этой точке, когда вы переходите на Spring. И дальше вы в одном месте находитесь, просто дальше годы, просто количество лет увеличивается в вашем резюме. И это немножко увеличивает вашу ценность в глазах работодателей. В моих глазах уменьшает. Я считаю, что чем дольше человек сидит на спринге, чем больше лет он туда инвестировал, тем для меня это менее интересный сотрудник, потому что я понимаю, что его мозги травмированы. Что он уже правильное объектно-ориентированное программирование не поймет, не примет, не поймет, не захочет с ним работать. И мне такой человек больше проблема, чем... Мне его придется переучивать, учить заново, придется ломать его понимание ООП. И он будет еще и ругаться со мной, потому что он опытный. И он у меня будет на каждом обсуждении спрашивать у меня, а почему статические методы это плохо? А почему объекты должны быть иммутабельными? Вот я ему буду объяснять, и через неделю он будет задавать тот же вопрос. Я это проходил. Он будет каждый раз поднимать вопрос, почему объекты иммутабельные. Я ему говорю, потому, 30 минут трачу на объяснение. Он кивает, мы расходимся. Через неделю у нас опять обсуждение. Я ему говорю, вот здесь нужно дизайн поменять, потому что смотри, у тебя объект же мутабельный, а должен быть иммутабельный. Он такой, а почему иммутабельный? Я говорю, я же тебе объяснял неделю назад. Ну так а все-таки, я вот не согласен, он говорит. Вот что с ним делать? Ну, увольнять его. Других нет путей. Потому что он действительно не согласен. Он действительно не принимает это. Для него это как ходить вверх ногами. Но он согласился, пока я его убеждал. Так, у него такое кратковременное согласие произошло. Может быть, под влиянием убеждения. Но потом, через неделю у него это развеивается, и он возвращается обратно на исходную позицию, где все объекты мутабельные по определению, потому что в его мире. Потому что объект должен хранить данные, которые меняются. Иначе зачем он их хранит? Так он думает. Вот это вы будете так думать после общения со Spring фреймворком. Бегите оттуда, это мой вам совет. Следующий вопрос. Артем задает. Раньше не обращал внимания на то, как можно бездельничать в компании. В последние полгода ни одну задачу не сделал, никто даже не заметил. Ну, да, и Артем говорит, я прав. Ну, конечно, так все и есть. Мало каких компаниях интересуются производительностью программистов. Большинство компаний просто рассаживают программистов, и каким-то образом эта вся толпа как-то вывезет. И большинство людей по инерции продолжают кодить, продолжают делать то, что им сказали. Большинство программистов существа очень ведомые и очень послушные. И им сказали кодить, они кодят. И тем самым они не растут, они не развиваются, они просто кодят вот то, что им сказали. Ну, такой вот наш брат-программист, он такое безвольное существо в большинстве случаев. И если вы вдруг становитесь другим и делаете то, что вам нравится, а не то, что вам сказали, то никто вас и не заденет. Только не занимайтесь ерундой в это время, а делайте что-то полезное. Занимайтесь, как вот вы сказали, ну вы, правда, не сказали, да, чем вы занимались, но было бы интересно узнать, какой вы сделали действительно вклад. Вы же берете деньги этой компании, она же вас кормит, то есть вы берете деньги. Где она взяла эти деньги? Она это деньги взяла у людей, у нас. Это же деньги не из космоса появились. Это значит, условно, я дал деньги этой компании, она дала вам деньги. То есть фактически я вам дал деньги. Это мой труд вам перешел в руки, и вы используете это, для меня поработайте. Сделайте для меня какой-то ценный продукт, библиотеку, исследование проведите. То есть сделайте что-то полезное и ценное. Если вы видите, что в той компании, где вы работаете, вы пользу обществу принести не можете, потому что компания занимается ерундой, потому что компания делает неинтересный проект, потому что там глупый менеджер, может быть масса причин, почему вы не хотите делать то, что там внутри компании делают. Ну и замечательно. Делайте то, что нужно мне, вашему реальному работодателю. Потому что ваш реальный работодатель – это социум, вас окружающий. Вот вы на этот социум и трудитесь. Тогда будет все честно, вы будете чувствовать, что вы не воруете деньги, а вы просто правильно их распределяете.
глупый менеджер, который у вас сейчас, он неправильно распределяет. У него в руках оказались ресурсы, и он вместо того, чтобы вам дать интересные, нужные, ценные задачи, дал вам какую-то ерунду. На спринге делать какую-то очередную там веб-систему никому не нужную. Ну, вы это дело саботируете, вы это не перечьте ему, чтобы он вас не уволил. Вы скажите: да, задание принял, понял, будем заниматься, мне на это нужно месяцев 6. Хотя это действительно занимает 6 часов. Ну и занимайтесь все 6 месяцев, занимайтесь чем-то более ценным. От этого все выиграют, никто не пострадает. Потому что то, что он хотел, чтобы вы делали, все равно никому не нужно. Вы никому damage не причините, вы никому вред не принесете никакой. Наоборот, вы пользу принесете. Вместо того, чтобы вы делали что-то бессмысленное, вы будете делать осмысленные действия. Так, следующий вопрос. Так, Антон спрашивает, не планирую ли я выкладывать трансляции на других площадках, например, Apple Podcasts. Вы знаете, у меня есть аккаунт на SoundCloud, и я выкладываю туда записи, интервью иногда. Я буду выкладывать и подкасты тоже. Я как-то забывал об этом раньше, теперь буду делать. Можно меня будет слушать и на Apple устройствах в подкаст формате. Следующий вопрос. Роман спрашивает. Я продуктивный аналитик, мне это нравится, у меня много творческих идей, но мне трудно их продать из-за нехватки доверия, так как допускаю ошибки в рутинных мелочах. Встречалось ли вам такое? Ну, продажники из всех плохие. Я тоже очень плохой продажник, я не люблю продавать, и у меня это получается плохо. Думаю, что идеальный формат вообще жизни – это когда у вас покупают, а не вы продаете. Нужно сделать так, чтобы к вам приходили с запросом купить то, что вы продаете. А не чтобы вы ходили door-to-door, стучались и говорили: у меня есть товар, пожалуйста, купите. Это такой общий совет. Я сам себе это тоже говорю часто. И я понимаю, что если я вынужден звонить, стучаться, писать кому-то и говорить: купите у меня, то это значит, я не дорабатываю. Нужно просто прекратить этим заниматься, вернуться, как сказать, к домашнему заданию и лучше поработать над своим продуктом, над тем, что я продаю. То ли над своим резюме, то ли над своим продуктом. Вот, допустим, вам приходится идти на рынок и искать работу. Это уже говорит о том, что вы в ущербной позиции. Вы лучше вместо того, чтобы искать работу, если у вас есть какой-то источник дохода сейчас, конечно, если у вас ситуация критическая, то, конечно, идите, ищите, стучитесь в двери, рассылайте свои резюме. Но лучше, если вы пока можете как-то прожить, у вас есть средства для существования, вы лучше вложите время, силы в создание своего CV, в создание своего профайла. Станьте, если вы студент, то станьте лучшим студентом, победите какой-нибудь ICPC чемпионат, напишите какую-то статью очень видную, очень интересную, сделайте какой-то pet project, на который все придут, то есть туда вложитесь, а потом вы увидите, как за вами придут. За вами придут и будут уже вам предлагать, а вы уже будете решать, продавать или не продавать. Дальше, следующий вопрос. Здесь у вас уже обсуждение началось. Так, Дмитрий спрашивает. Я QA, услышал о тебе в курилке. Посмотрел записи стримов. Меня режет слух. Напишите тесты, которые ломают ваш код. Тесты не ломают код, а проверяют на соответствие требованиям. Ну, это, Дмитрий, типичная ошибка тестеров, тестировщиков. Они думают, что их тесты должны проверять что-то, что они должны проверять на соответствие. Это заблуждение, о котором говорят книги, литература. Вы, как QA, должны какое-то количество книг прочитать по тестированию. Вот начните, например, с книги The Art of Testing Гленфорда Майерса. Эта книга классическая, она написана была в 1979 году, если я не ошибаюсь. У нее после этого было много переизданий. Возьмите ее, и там в первой же главе, в первых же 3 страницах будет ответ на ваш вопрос. Вам расскажут, что вы не правы, и что тесты, они на самом деле ломают код, а не проверяют на соответствие. И вы, как QA, попытайтесь это дело
услышать и прочитайте еще несколько книг. Потому что вы сейчас говорите, я понимаю, что вы не хватает у вас вот этого фундаментального образования в области именно тестирования. Просто прочтите. У меня была такая же история. Я точно так же думал, как и вы, пока не встретился с этой книгой, не знаю, 15 лет назад. Я прочитал, у меня произошел такой переворот сознания. Я понял, что действительно он прав. Потом я стал читать дальше, еще несколько книг. Я, наверное, всего штук 10 прочитал по тестированию разных книг. И они все говорят одно и то же. Что они все начинают с этой проблемы. Они говорят, ребята, вы не понимаете, что такое тестирование. Вы думаете, что тестирование – это проверка на соответствие. И это заблуждение. И из-за этого заблуждения у вас дальше все идет наперекосяк. Все ваше понимание процесса тестирования. Так что, Дмитрий, прочтите книгу, потом приходите к нам и расскажите, поменялось ли у вас мнение. Так, еще несколько вопросов, и мы заканчиваем. Тут пишут, что я перепутал Clojure и Scala. Может быть, нет, я не перепутал. Я на Scala не умею писать, на Clojure умею. Так, следующий вопрос. Я джуниор-программист, Николай нам пишет. Подскажите, что делать, если менеджер хочет сделать тебя экспертом в некоторой области? Все задания по данной области падают на тебя и не дает время на документацию. Менеджера можно понять. Ему нужен результат. Ему нужно, чтобы решались задачи в той области, в которой он хочет. И если вы подаете надежды, если вы выполняете его задания, то он будет на вас сваливать все больше и больше задач. Тут два пути. Первый, если вы хотите быть экспертом в этой области, то замечательная ситуация. Становитесь поскорее, читайте документацию, он не дает вам время, просите у него время. Говорите, что нужно мне хотя бы в день 2 часа на документацию, остальное время я буду решать эти проблемы. Так будет лучше. В общем, убедите его. А второй путь, если вы не хотите становиться экспертом в этой области, но вам нужно здесь работать и продолжать быть программистом, то сделайте вид, что вы плохой исполнитель. Медленно решайте задачи. Медленно, плохо. И менеджер будет вам давать их все меньше, пока не уволит. Но не обязательно он вас уволит. Возможно, он на вас просто махнет рукой, и вы будете в свободном полете, останетесь. Потому что сейчас в текущем рынке увольняют редко. Увольняют уже, когда уже совсем припекло. Особенно в больших компаниях увольнения, они такие тяжелые, и на них компании стараются не идти. То есть вас будут держать. Если вы хоть что-то делаете, если вы хоть какую-то пользу приносите, то вас будут удерживать в компании. И саботируйте потихоньку, и будет более-менее. Так, тут вопрос какой-то технический, как настроить чек-стайл. Это вопрос, наверное, не для подкаста. Да. Так, я выбираю еще один вопрос, и мы заканчиваем. Так, пытаюсь выбрать. Давайте вот этот вопрос. Как программисту заботиться о своем здоровье? Тимур спрашивает. Какие части тела со временем больше изнашиваются? Я думаю, что сидячий образ жизни – это самая большая проблема. Что изнашивается? То и изнашивается, на чем мы сидим. Я думаю, что программисты должны максимально, конечно, уделять внимание своей спортивной форме. К сожалению, часто можно видеть программистов, которые выглядят неспортивно, и это удручает. И я сам не любитель большой спорта, так, чтобы прямо им заниматься с любовью, но я просто понимаю, что это необходимость, и стараюсь 3 раза в неделю ходить в спортзал и просто держать себя в какой-то живой форме, потому что если долго этого не делать, то будет плохо. Мы, как программисты, мы должны быть элитой общества, мы должны быть лицом, мы должны быть фронтменами интеллигенции современной. И нельзя нам выглядеть как программисты. Мы должны все-таки выглядеть как спортсмены, В общем, нужно совмещать и спорт, и... Так что вот так. На такой позитивной ноте давайте заканчивать. Всем спасибо, что пришли. Мне очень было сегодня приятно. Вопросы хорошие. Видно, что по делу.
Увидимся в следующий раз. До новых встреч. Пока-пока.